Итак, мы снова находимся на стенде Asus. В руках эта девушка держит устройство с трудно произносимым названием Asus PhonePad Note FHD 6. Держит оно в руках не потому, что я не могу физически держать в руках, просто не дают. А вот единственное, что я могу взять, это, наверное, перо. А другого, ага, оно еще и не вполне работает. Интересно, интересно. Короче говоря, это вариация компании Asus на тему Samsung Galaxy Note. Очень похожее устройство, имеет диагональ э, экрана 6 дюймов с разрешением Full HD. Э, Тоже есть перо, есть специальные приложения для работы с пером, создания заметок и так далее и тому подобное. Работает вся эта штука на двухъядерном э, процессоре Intel Atom с частотой 1,60 ГГц, графика SGX 544 MP2, э, 2 ГБ оперативки, Батарейка 3200 мАч. Сколько она выдержит на таком железе и с таким экраном? Я, честно говоря, не знаю. Что у нас здесь есть? Камера на 2 мегапикселя спереди, два динамика а HTC One. Сзади у нас камера на 8 мегапикселей. Кнопка включения, регулятор громкости. Вот сюда прячется перо, специальный пенал, аудиоджек. Есть вот такой белый цвет, глянцевый, не знаю, даже взвесить его в руке не дают, насколько он тяжелый. И когда появится, непонятно. И сколько будет стоить, тем более непонятно. Короче говоря, они просто заявляют, что Intel Insight от Asus и название, конечно, я бы придумал чуть иное. Но Mobile.ru с выставки Computex 2013. Стенд Asus.